С вами Настя Слайм. И сегодня мы будем делать лизунов. Мы в прошлой серии тоже делали лизуна. Но мы будем другого лизуна делать. Нам понадобится теплая вода и холодная вода. Мыльное средство, жидкое мыло. Моющее Средство. И мука, краситель, емкость и вилочка. Можете не вилку, можете что-нибудь другое. И любой краситель. У нас желтенький. Да. Вот. Какой красивый. Да. Это мой старый... Это не краситель, это просто краска. У нас нету красителей. Краска и краситель это одно и то же. Дятел. Сначала берем, наливаем жидкость. Жидкость. Моющее средство. Моющее средство, жидкость. Потом добавляем чуть-чуть теплой воды. Ну, как бы мы просто проверяем рецептик. Да, и вот столько хватит, наверное. И мы перемешиваем. Перемешиваем До однородной массы. Потом чуть-чуть добавляем муки и еще перемешиваем. Комочков не должно быть. Да, а у меня, как видите, комочки образуются. И можно еще теплой воды добавить. У нас и так это зеленый цвет, но можете просто белое мыло и добавить в него краситель. Можете вообще не добавлять. И Она вот, все спенилась. ага, На камере это, конечно, плохо видно. ну жалко. И добавляем еще муки. Кира. Зачем? Кира, что ты делаешь? Лежу. А тебе что? Лежу, снимаю. Ребята, напишите в комментариях, что дальше делать, какой лизун выбрать. Я не знаю. Или пишите свои рецепты в комментариях. И мы будем проверять. У нас что-то не густеет. Ага, не получается. Давайте уже высыпем все Все, и добавим краситель. стой. Я хочу добавить, оператор Ладно. хочет добавить. Наш оператор нетерпеливый. Да, кстати, мы добавляем много красителя, чтобы это все очень хорошо окрасилось. Не знаю, окрасится ли это, не окрасится. Напишите в комментариях, как вы думаете, окрасится ли оно в желтый или нет. Или какой-то другой. Ой, баланда. Красиво. Я не выдавала. То получился какой-то такой желто-зеленый. Вот, сейчас вам приближу. Такого светлого На оттенка. камере это не передается, жаль. Ну вот, оно тут уже загустело, но нам не хватает муки. Да нет там больше красителя. Вот, что ты говоришь, а? Оператор будет мешать. Кира, приостанови. Настя пошла за мукой, а я пока что поснимаю и помешаю. Вон она там идет, там. Вон, со своей младшей сестренкой. А я тут похозяйничаю. Сейчас.
Вот такая у нас жидкость, вот такого она цвета, вот такая она густая. Мой миска крутится. Миска крутится, бабанчики, бабанчики. Вот на камере иногда передается то, что оно просто белое, вот такое беленькое. А оно желтый-зеленый. Кстати, очень красивый цвет получился. Вот такой красивый цвет. Ой. О, пришла. Можно еще добавить. Вместо... Зачем? Лучше не надо столько муки, а то непонятно, не знаю что. Все выскакивает. Да ты мешай, мешай. Как это? Ну, можно вот это вот добавить. Зачем? Кругляшки. Трепушки. Нашатарили. Угу. Вы же, если что, Настя, Кристи, ой, Кира, вон там в раковине мойте все. Не знаю бы. Там вода есть. Ну, тут рядом бабушка стоит и все. Рядом бабушка наша стоит и там говорит. Ну, это ничего страшного. Тут Машка пришла. Моя сестра младшая. Помаши привет ребятам. Помаши вот так вот. Маша, моя сестра, она ничего не понимает. Она еще маленькая. Ей только 3. Ну, в 3, может, уже и разговаривать. Ну, не наша Маша. Мы сейчас доделаем, пойдем купаться. Ну, кто как. Никто как. Пойдешь, ну, если со мной, понятно? Да. В бассейн купаться. Какой-то пирожок получился. Ну, короче, Ребята. этот рецепт работает. Всем советуем. Конечно. Вот, его надо будет еще разминать, все такое. И, короче, вот такой. Короче, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и нажимайте на колокольчик, чтобы узнавать о наших видео самым первым. До встречи. Пока-пока. Муа.